ситуация что за последние, последние несколько месяцев буквально после очередных э, выборов черты стали э, в наш адрес в мой особенный адрес мы были нападки угрозы э, обвинения посылают того, что я неправильно веду то что я веду там Имеется в виду э, работу. Как он, так, у вас. Значит, э, то, что депутат э, Егорский сказал, это неправда. В свое время были заключены договора с этими компаниями, которые он вызвал. Значит, у них был вопрос ко мне, с какими... Ну, первоначально было так, что не, не заключены никакие договора с этими компаниями. Там идут деньги на да, привоз кирилла в карман. Был такой депутатский запрос, я ответил на это самое, дал те компании, с которыми заключены договора. ответил на тот вопрос, который мне задали. Потом, том следующее было, что э, дать ему дать копию договора. Я сказал, что эти договора имеются в Районной Раде и в тех компаниях, с которыми мы заключили договора. Если есть такая необходимость, и там есть юристы компетентные, пусть они обращаются, и если посчитают, пусть дают. Они обратились, я не знаю, дали или не дали то, что то они... Ну и э, все-таки ситуация сложилась так, что они э, встречали наших работников, значит, обвиняли в том, что неправильно все ведется деньги направлены не туда, хотя то мизер, те копейки, что мы получали это то что нам с районного бюджета выделяется деньги на заработную плату коммунальные услуги и очень редко оставались там маленькие-маленькие суммы на спортзавод мы являемся одним из лучших районов это не с моих слов, а по итогам работа наша, один из лучших районов в спортивном плане в Украине. Очень большая спортивная база. Стадион, это трехэтажное здание на 124 метра. Рядом на 6 тысяч посадочных мест. Есть велобаза, есть теннисный корт, есть борцовский зал. И у нас в пользовании это самый зал э, Дома культуры. Эти средства, которые были, поступали на наш, наш счет, шли на содержание этой базы, на ремонт и на приобретение спортформы и металла. у нас очень дорогие виды спорта, имеется велоспорт, да и вот эти остальные команды выступают в серьезных чемпионатах и требуются соответствующие металлии. В последнее время, значит, в прошлом году впервые, были вы выделены деньги целевые на содержание волейбольной команды, которая играет в высшей лиге профессиональной лиги. И мы в этом году попали в финальную часть. Вот сегодня команда выехала в Хмельницк. Ну, я могу назвать команду Харькова, Непропетровска, Хмельницкая и Новосельница. Есть, получается, четыре команды, которые попали в финальную часть. Там есть требования по инвентарю. Эти товарищи, в том числе по самой Егорский, ну, они не специалисты, они не закончили соответствующий вуз закончили сами, в свое время не были спортсменами, но я в этом не обвиняю их. Они удивляются, почему там дорогой мяч, он должен быть лицензионный, потом дорогой. Есть мячи такой же фирмы, как Беркасом, это бутафорские мячи, которые стоят 200-300 гривен. А требования для игр высшей лиги, это самые мячи, от полторы тысячи выше. И комплекты формы, и так далее, и так далее. Виталий Кузьмич призывает к тому, чтобы мы этот, э, решали вопрос по-деловому, на ваши требования мы отвечали и так далее. Я также призвал и не один раз говорил это самое депутату городского совета Иворскому, это самое, подойди, сяди, посмотришь. И если вы что-то найдете или потом подумаете, ну, тогда будем разбираться. Это было не один раз. Тем не менее, это самое, они ни разу не обратились просто так, сказать, что захотели это самое, чтобы я сказал, назвал те компании, с кем заключены договора. Мы назвали. Захотели дать это самое, какая сумма поступила за последние годы, это самое, на счет от этих компаний. Я вам <связываю> дал. Какая сумма поступила? Я сейчас, а еще, только, но, я, я сейчас не помню, но... Давайте дискуссии не потребуем. Я сейчас не помню, но помню, что я вас спросил, если вы помните это самое у меня в кабинете, что вы переписывали с тех договоров, которые я вам показал. Договора первоначально были заключены... Он заключается одной Пан Явневорский, ну я да. прошу вас. Я...

Договор, экземпляр договора есть у меня, экземпляр договора есть в районной раде, и экземпляр договора есть в тех компаниях, которые заключили с нами договора. А почему деньги не приходили в бюджет районной рады 11 лет? Я вам скажу, то самое, деньги поступают на счет АФОКОЛУС, который направляет их на содержание тех спортивных объектов, которые являются коммунальной собственностью районной рады. Это еще проверится. 30% должно приходить в районную раду. Этих денег не было. Так, 10, они, лет, они, Леонид, 6, 6, 6, они были направлены на содержание объектов, которые являются объектами информации. Не, давай, не, со, не со, со, мои. Не мои объекты. Нет, спасибо.